Плыви в направлении ветра. Одного лишь хотел сегодня старый Димитрис — наловить побольше рыбки, чтобы подкрепить свои увядшие душевные силы. Он любил рыбалку больше жизни и быстро херел, когда сидел в своей квартире в Салониках, как в коробке из-под конфет, тая от жары и скуки. Рыбак со стажем. Димитрис прекрасно знал море, все его капризы, и легко читал знамения небес, с удивительной точностью определяя погоду на следующий день. Он не был очень верующим человеком, но, как и некоторые другие греческие рыбаки, заходил в храм перед каждым выходом в море и ставил свечу святому Иоанну Предтече, покровителю мореплавателей. Креститель Господень заведовал всеми морскими делами, давал попутный ветер, хорошую или плохую погоду, а также удачный улов рыбакам. Еще, по совету священника папы Костаса, Димитрий ставил свечки Николаю Чудотворцу и святому Фоке. Однажды он даже видел в утреннем тумане святого Фоку, как его живописуют на иконах в митре и полном святительском облачении. Святитель смело ходил по водам на расстоянии 100 метров от катера и посохом указал ему путь к берегу. Димитрис старался об этом никому не рассказывать, так как боялся насмешек со стороны друзей, видавших виды посоленных рыбаков, не веривших ни во что, кроме моря и удачи. Но его простая душа все же тянулась к познанию духовных вещей. Приятно чувствовать, что ты в море не один, и тебя непрестанно охраняют невидимые святые силы. С такой верой ты и сам становишься сильней. Два месяца назад Димитриса пригласили на святую гору Афон, чтобы он обучил молодых монахов рыбной ловле. Ему нравился Афон. Здесь было тихо, и он мог отдохнуть от своей старухи, которая, правда, часто звонила ему на мобильник, осведомляясь о его здоровье и докладывая о личной жизни их соседей. Монастырь Святого Павла, в котором сейчас жил старик, был самым крайним на западной стороне полуострова. Ему на юге горы принадлежало больше всего земли после Великой Лавры. Примерно с этого места начинается подъем на саму гору Афон. Старцы говорят, что отсюда начинается так называемый алтарь Святой горы. Самые великие отшельники и подвижники жили в этих горных лесах, до сих пор хранящих множество тайн и загадок, оставленных святыми. И разгадать их может только тот, кто изучит науку послушания и поймет язык молитвы. Димитрису Афон напоминал маленькую страну с городами-монастырями, селами с скитами и небольшими хуторами одиноких келей. Казалось, что Святая гора даже не родная Греция, а нечто большее, молитвенный центр всего мира. Конечно, старик мало разбирался в духовных вещах, но зато чувствовал особенность святой земли своим добрым сердцем и целовал стены монастырских храмов от внезапно находящего умиления.
Здесь, неподалеку, на монастырской земле, находился не аскит, а остальной алтарь Святой горы принадлежал Великой Лавре. Как гласит святогорское предание, два знаменитых игумена, Афанасий Великий и Павел Ксеропотамский, решили поделить землю возле самой горы и никак не могли договориться о границах. Споры шли долгое время, и, наконец, святой Афанасий предложил своеобразный выход из положения. Они со святым Павлом договорились, что оба после завершения литургии, каждый в своем монастыре, пойдут навстречу друг другу. На месте их встречи и будет новая граница, установленная навеки вечная. Как рассказывают некоторые старцы, Афанасий закончил литургию раньше и быстрыми шагами, а он был рослый человек, пошагал на запад. Святой Павел, положившись на волю Божью, благоговейно отслужил литургию, неторопливо выслушал благодарственные молитвы и пошел, непрестанно произнося устами имя сладчайшего Иисуса, навстречу сопернику. Он был гораздо меньше по росту, и поэтому граница разделила монастырские земли достаточно неравномерно. До сих пор самый крупный святогорский землевладелец — Великая Лавра. Святой Павел, несмотря на хитрости Афанасия, смиренно мудро признал эти границы, и бывшие соперники стали друзьями. И в наши дни паломники, пробирающиеся лесными тропками в Лавру, могут видеть лежащее на пути огромное каменное четвероевангелие, которое долгие годы служило пограничным столбом. Димитрис распутывал сети с двумя веселыми монахами. Рыбы попалось не так уж много, с трудом набралось 2 больших кастрюли, в основном кефали, скумбрия. Старик пытался оправдываться, дескать, погода дождливая и ветер северо-восточный, да и место для закидывания сети было не самое благоприятное, но никто его не слушал. Они работали в большом ангаре, где стояли рыбацкие катера. Компания подобралась подходящая. Димитрису приходилось рыбачить с другими, которые почти не разговаривали и бормотали под нос молитву. Такая компания была куда скучней. А эти ребята, напротив, любознательные, и им все равно, сколько рыбы было в сетях. Монашеское восприятие действительно было совершенно другим, чем у старика, который прожил все эти годы в большом городе и впитал в себя дух рыбацкой среды и прибрежных кафе. Вся его жизнь крутилась вокруг улова. Чем больше он поймает, тем сытнее будет стол. В миру царил принцип «волка ноги кормят», и царство его было прочнее некуда. Психология монаха была с точки зрения мирянина гораздо проще. Им не приходилось голодать или думать о хлебе насущном. Они выполняли послушание, и не было существенной разницы, сколько они изловят рыб. Самое главное в греческом монастыре – это выполнять программу. То есть все должно быть в свой черед. Делу время, как говорится, и молитве час. Бывало, старец, когда начиналась вечерня, благословлял трудящихся монахов бросать работу и оставлять материалы под дождем, который, залив сухой цемент и свежую кладку, запросто мог испортить весь дневной труд. Но игумен воспитывал их строго. Программа есть программа. Поэтому насельники монастыря, в отличие от старика, большого разочарования от маленького улова не испытывали. Как, впрочем, и радости от удачного. Димитрис уже начинал понимать это и слегка расслабился. Монахи перебрасывались шутками, а самый старший, которому в октябре должно было стукнуть 34, смеясь, рассказывал рыбакам о своем приключении на море. Так вот, отцы, тогда как раз разыгралась фортуна.
Фортуной в Греции прозвали сильный южный ветер, который всегда нагонял большую волну. Когда фортуна набирала силу, никто не рисковал выйти в море. Погибнешь. Волна поднялась до рекордных размеров. И я с другими молодыми послушниками решил посмеяться над стихией. Мы стали прыгать на пристани. И когда волна приливала к берегу, мы, глумясь над морским дьяволом, отбегали в сторону, а затем возвращались и дразнили судьбу. Или даже искушали Бога. Было весело. Адреналин опьянял и толкал на еще больший риск. Мы стояли у мокрой стены склада до самого последнего момента, когда огромный вал в водяной толще готов был обрушиться на наши головы. Неожиданно один из нас подбежал прямо к краю волнореза и начал куражиться. Вода медленно набирала силу, и когда наш отчаянный приятель, одумавшись, наконец решил бежать, волна рванула к берегу и накрыла его. Мы так были заворожены этим, что и оглянуться не успели, как волна загробастала и нас. Старик рассмеялся. Глупее поступка трудно придумать. Лезь под штормовую волну. Вот-вот. После этого случая я 2 года не мог подойти к морю. Тогда я, честно говоря, думал, что наши жизни столь нелепо и глупо закончены. Когда наши головы показывались на гребне, мы самым жалким образом пытались перекричать рокот морских волн. Какой-нибудь зоркий человек с берега смог бы различить, как в фиолетовой пучине плавают 3 футбольных мяча. На наше счастье, именно такой проницательный рабочий вышел полюбоваться стихией. Кстати, он был рыбак. Заметив 3 барахтающихся и в бушующих волнах послушников, рабочий поднял шум, и нас через 20 минут вытащили. А как вас могли вытащить? О, это долгий рассказ. Честно говоря, наши силы были уже на исходе. Человек ведь не поплавок. Я уже попрощался с мамой, монастырской братьей, отцом игуменом и, в общем, со всеми. Когда нас, словно новорожденных щенков, вытянули из воды, где нас хотел утопить злобный старик Посейдон, я, например, чувствовал себя заново родившимся. Потом, уже на следующий день, один иеромонах глядел в святцы, и каково же было его удивление, когда он увидел, что в день нашего приключения, помимо других святых, праздновалась память очень редкой иконы Матери Божьей – спасения утопающих. Во дела! Димитрис за всю свою жизнь в миру не слышал о стольких чудесах, как за 2 месяца рыбалки на Афоне. Я нашел эту икону в одном православном журнале и теперь всегда ношу ее с собой. Отец Агапит показал всем заламинированную икону, и монахи продолжили распутывать сети. Теперь и они желали услышать что-нибудь полезное из уст старика. Слушай, Димитрис, а ты видел морского дьявола? Никогда. Я слышал, что один рыбак с Кассандрой однажды ранним пасмурным утром встретился с ним нос к носу, когда трал заклинило и невозможно было буксировать. Он остановил катер, посмотрел вниз, чтобы выяснить, в чем причина задержки, и прямо остолбенел. Морской дьявол схватил трал своими щупальцами и тянул в пучину. Тогда рыбак побежал в кабину, вытащил карабин и стал стрелять.
Спрут ослаб, зыркнул своим громадным глазом и скрылся в зеленых водах. Но я, честно говоря, не очень этому верю, потому что тот парень большой любитель похлебать винца. Мало ли что померещится с пьяным. Старик сплюнул и осторожно вытащил из сетей длинную дракину. Эта рыба имела 3 ядовитых шипа на спине. Их укол мог быть очень опасен для людей со слабым сердцем. Димитрис осторожно вырвал эти шипы и бросил рыбу в кастрюлю. А я вот прочитал в дневниках одного брата, что морской дьявол в прошлом веке чуть не затащил его в глубины залива. Агапит был еще и монастырским библиотекарем. Он часто копался в архивных бумагах и знал много различных историй. Тот монах, как и мы, рыбачил у берегов Афона на простой лодке. Вдруг, когда он вытаскивал сети, на него набросился огромный спрут и, схватив брата огромными щупальцами, потащил его вниз, в пучину. Ну, видимо, в то время такие нападения были не в диковинку, и каждый рыбак знал правила поведения при встрече с морским дьяволом. Монах не бился, как сумасшедший, в лапах чудовища, потому что чем больше ты сопротивляешься спруту, тем сильнее он сжимает тебя в своих объятиях. Он, напротив, обмяк, притворившись мертвым. Спрут, подумав своей глупой головой, что жертва погибла, ослабил хватку, и монах, воспользовавшись моментом, вытащил из сапога нож и с силой вонзил его морскому дьяволу в огромный единственный глаз. Спрут пошел ко дну на корм для рыб, а монах выплыл на поверхность и забрался в лодку, непрестанно хваля Бога. По-по-по-о, это был смелый монах, Димитрис восхищенно подцокал языком. Я бы, наверное, совсем бы растерялся при таком нападении. Однажды меня ударил хвостом по ноге электрический скат. Так я 2 недели лечился различными травами и мазями. Потом некоторое время боялся каждой рыбины. Старик вдруг вспомнил то, что он уже давно хотел спросить у этих ученых-монахов. Послушайте, а почему раньше, как можно вычитать из книжек, земля была полна разных диковинных тварей, единорогов, драконов, морских дьяволов, а сейчас никого из тех животных не осталось? Агапит немного поломал голову и, наконец, пробормотал. Не знаю. Может быть, они и существуют. Но вот только мы не можем их больше видеть. Рыбаки распутали сети, взяли рыбу и пошли в монастырь. Монахи готовятся к вечерне, а Димитрис хотел приготовить себе котелок наваристой ухи. Солнце уже покраснело и собралось уйти за гору. Старик посмотрел на зеленую громаду Афона и улыбнулся. Он опять почувствовал себя ребенком, слушающим сказки, которые рассказывала ему бабушка при свете свечи. Он помнил, как, закрывая глаза, представлял себе сказочный мир. Под монотонный нежный голос бабуси набирало силу воспоминания об утерянном рае. Это была гористая земля, по которой протекала глубокая, но не широкая река. Он плыл по направлению ветра на красивой длинной лодке с косым парусом. В этой сказке все вокруг было живое, даже камни, деревья и сама река. В воздухе веяло неуловимой свежей мечтой, жаждущей воплощения в чьей-нибудь судьбе. Каждая тропа здесь вела к вечной радости и
каждый шел к ним по своей особенной дороге. Изобилие жизни в каплях утренней росы и вечернем ветре. Он сам был и частью этой земли, и ее полнотой, был ее порождением и в то же время Творцом. Маленький Димитрис тогда не задумывался о вечной жизни. Он просто знал, что существует на земле благодаря великому ветру, который не виден, но все им приводится в движение. Шли годы, и суровая правда жизни вытеснила из сознания ту сказочную страну. Приходя к гробнице своей бабушки, Димитрис теперь уже старыми морщинистыми руками оттирал пыль с памятника, думая, что время именно та река, по которой плыла его лодка. Она имеет своим истоком сказочную страну его детства, а куда она в конечном итоге вольется, это зависит только от нас. Какой-то внутренний голос всегда говорил ему: «Плыви в направлении ветра». Димитрис обычно старался погасить этот голос. Дела этого мира с своей серьезностью и злободневностью подавили все мечты духа. Но в самые напряженные минуты своей жизни он вдруг с удивлением понимал, что эти детские переживания перед лицом смерти гораздо влиятельнее любого мирского опыта. Особенно он осознал это, когда лег в клинику доктора Далмакиса на операцию. Неожиданно он ощутил себя беспомощным, поняв, что ничего не знает о самом главном — смерти. А значит, ничего не знает и о жизни. Афон чем-то напоминал Димитрису ту сказочную страну. Может быть, потому что здесь жили люди, которые были своеобразными знатоками вечных вопросов. Мирские люди обычно откладывают разрешение этих вопросов на самый последний, в буквальном смысле, день. И момент смерти у них проходит неосознанно. Монахи же очень часто вспоминают смерть, которая трактуется как переход в последующую жизнь, приобретая особое к ней отношение. Некоторые старцы даже желают быстрее упокоиться от мира. Это смелое, простое отношение подкупало Димитриса, который сам побаивался смерти. Как птица, падающая с ветвей, замерзнув от неожиданной стужи, безропотно и тихо погибает. Так и монах подчиняется приходу смерти как естественному закону жизни. Он словно засыпает, без нашей мирской тревоги и душевных метаний. Димитрис сварил уху и угостил своего соседа по комнате, пожилого трудолюбивого румына, который на ломаном греческом нахваливал рыбную трапезу. Он устал и лег отдыхать. Утром нужно было снова идти на рыбалку. На следующий день румын обнаружил, что старый рыбак странно лежит на своей постели. Его правая рука была откинута, и на лице была печать такой безмятежности, какую никогда не встретишь у живого человека. Румын безуспешно пытался растолкать своего соседа и, осознав, что произошло, всплакнул и пошел искать благочинного. Благочинный позвал врача, который зафиксировал смерть от внезапной остановки сердца. Монахи отслужили литию, позвонили родственникам усопшего и думали, как бы переправить старика в Салоники. Была жара, и решили вызвать рефрижератор, в котором обычно возили рыбу.
Все жалели доброго рыбака, но считали, что его кончина на Святой горе служит знаком благоволения к нему Матери Божьей. Несколько часов назад Димитрис видел сон. Он плыл на красивой длинной лодке с косым парусом, маленьким мальчиком по узкой, но глубокой реке, и бабушка читала сказку. Ее слова вплетались в плоть камней и корни чудесных деревьев. Голос дорогой бабуси говорил устами сказочного волшебника: «Плыви в направлении ветра». Димитрис поправил парус и поплыл навстречу восходящему солнцу.